Сегодня я расскажу вам и покажу изнанку нашей работы, которую мы проделываем до того, как лилии попадут на сайт интернет-магазина, либо в оптовую продажу. Сейчас мы находимся в Голландии. 4 по 7 июня в этом году здесь проходят Дни Лилий. Это означает, что все ведущие производители открывают свои теплицы для всех желающих. Сейчас мы находимся в одной из них. Она огромная. Здесь неимоверное число красивых цветов. Множество сортов промышленных, а также экспериментальных, которые находятся еще на стадии, скажем, разработки. Они не имеют названий, они имеют только номера экспериментальных луковиц их может быть очень мало например один ящичек ну то есть это 20 20 лилий до 100 буквально которые обладают каким-нибудь уникальным свойством и могут быть зарегистрированы как новый сорт вот мы можем увидеть и здесь но через несколько лет из этих нескольких десятков луковичек получится уже промышленное количество и будет новый сорт вот сейчас мы видим мили во всем их великолепии какие они могут быть при надлежащем уходе Конечно же, производитель старается показать все самое лучшее. Вот здесь высажены луковицы крупных размеров. Вот здесь указано, например, в этом ряду. В этом ряду указано, да, какой сорт здесь и какого размера луковичка растет. Но это значит, что каждый может повторить этот успех. Если возьмет хорошую луковичку, будет за ней правильно ухаживать, подкармливать, удобрениями, симуляторами. Вот. Мы видим подход лилии, которые просто идеальны и великолепны. А сейчас в Европе мода не на такие лилии, как у нас, да, огромные крупным цветком, а, а вот на вот такие крошечные. Вот, смотрите, вот этот цветочек, он очень а. маленький. Или вот такие, например. Да, у а И они настолько малюсенькие, а они просто... Это дюймовочка. великое множество разных таких теплиц разбросано по всей Голландии очень много все они с удовольствием принимают посетителей из всех частей света Мы проезжаем такие день-две-три, не больше. Потому что мы должны все сфотографировать, записать и заполнить, чтобы потом отобрать все самое-самое лучшее. Катя? Катя тоже работает. Вот на заднем плане, там вообще настоящий ливиевый лес. Высотой больше двух метров, а то и, наверное, до двух с половиной. Снова, чтобы вы понимали, что мы очень стараемся для того, чтобы отобрать все самое-самое лучшее. -самое,